Здравствуйте! В этом видео представлена печь, которая является вариантом теплоемкой печи, в состав которой включена хлебная камера. Проект так и назван: печь-камин с хлебной камерой. По своему дизайну, а также за счет использования в качестве топочной дверцы каминной герметичной дверцы со стеклом, печь своим видом больше походит на камин, который может создать уют в доме и подарить тепло окружающим. Если вам будет интересна данная конструкция, проект ее вы сможете скачать на сайте www.air-hot.ru. Сразу под этим видео расположена ссылка на страницу сайта, где можно скачать полный бесплатный проект этой печи. Вот как выглядит эта печь. За счет дверки со стеклом она похожа, как я уже говорил, на камин. Наличие хлебной камеры, в качестве которой использован духовой шкаф со стеклом, позволяет производить приготовление пищи при закрытой дверке и быстрый обогрев помещения при открытой, что немаловажно, если печь используется в качестве дачного варианта. Наличие шибера в крышке духового шкафа дает возможность регулировать температуру внутри него. Если вместо духового шкафа поставить только герметичную дверку, хлебная камера будет топиться по-черному. Открывать дверку такой хлебной камеры при работе печи не разрешается. Пользоваться хлебной камерой можно будет только тогда, когда печь протоплена и кирпичи хлебной камеры набрали нужную температуру, необходимую для выпечки и приготовления пищи. Конструктивно нижняя часть печи имеет каналы, работающие в режиме противотока, а верхняя часть устроена как колпак. Наличие задвижки летнего хода обеспечивает легкий розжиг печи после длительного ее неиспользования. Также данный режим может использоваться в случае приготовления пищи без дополнительного нагрева помещения. Печь можно использовать как при постоянном проживании в доме, так и в качестве дачного варианта. Печь имеет размеры в основании 1275 мм на 890 мм, а выше пятого ряда 1275 на 760 мм. Высота ее составляет 2 метра 10 сантиметров. Теплоотдача печи 4,5 киловатта. Если топить ее 2 раза в сутки. Размер отапливаемого помещения до 40 метров квадратных. Для кладки печи вам потребуется кирпич красный, без учета трубы, 694 штуки, кирпич огнеупорный марки ША-8 либо ШАБ-8, 53 штуки, и кирпич огнеупорный марки ША-6 либо ШАБ-6, 3 штуки. Остальные материалы можно найти в проекте, который находится на упомянутом сайте. Рассмотрим работу печи по разрезам сразу же. Как мы видим, здесь вот имеется зольная камера, колосниковая решетка и топливная камера. Из топливной камеры имеется выход в камеру, в которой располагается духовой шкаф, либо наша хлебная камера. Значит, как мы видим из рисунка, газы могут свободно проходить слева, справа от духового шкафа и над ним. Нижняя часть шкафа нагревается за счет шамотного перекрытия топливной камеры печи. Вот этого вот. После того, как духовой шкаф будет нагрет, горячие газы имеют выход
вот сюда в правый и в левый нисходящие каналы. Вот в эти вот. Но в том случае, если будет открыта задвижка летнего хода, горячие газы, естественно, вот по правому каналу попадут в верхний колпак, заполнят его и через несколько подверток попадут на выход в трубу. Значит, в этом случае печь либо растапливается, для того, чтобы легче ее было растопить, я имею в виду при открытой задвижке летнего хода, либо нагревается один духовой шкаф без нагрева всего массива печи. В том случае, если задвижка летнего хода будет закрыта, горячие газы из этой камеры пойдут вот по этим нисходящим каналам, по одному и по второму, аж до самого низа печи. Вот мы видим, горячие газы попали сюда и через подвертку попадают в вертикальный восходящий канал. А из него, ну, это с правой стороны, также с левой стороны, вот мы видим, вот, а из него верхний колпак печи. Ну и, соответственно, через те же подвертки, что я вам показывал, через одну, через вторую и на задней стеночке третью попадают в трубу. Таким образом, печь будет нагреваться полностью и будет работать духовой шкаф. Изначально печь строилась без сухого шва. Ну, здесь вот мы не видим никакого сухого шва в печи. Я не стал менять то, что уже неплохо работало. Но если вы захотите, то можете сделать без проблем этот элемент печи. Процесс горения при этом должен стать, ну, хотя бы теоретически лучше. Ну, делается это где-то вот в этом месте. Сухой шов. Ну и с другой стороны, естественно, толщиной примерно 1,5–2 сантиметра. Ну и пойдем теперь непосредственно по рядам. Первый ряд у нас сплошной, и на этом этапе важно соблюдать прямоугольность и горизонтальность складки. Второй ряд формируется основание зольной камеры и основание нижних газоходов печи, левого и правого. Устанавливается дверка зольной камеры размером 250 на 140 мм и две дверки для чистки оснований газоходов печи с посадочными размерами 130 на 130 мм. Третий ряд. Просто поднимаем всю кладочку выше. В четвертом ряду перекрываются все наши дверки таким вот образом. И передняя часть зольной камеры. В пятом ряду передние кирпичи ряда выпускаются вперед на 60 мм. Ну, примерно на 60 мм. Боковые кирпичи вот справа и слева выпускаются в стороны на 30 мм. Выпущенные наружу кирпичи обрабатываются снизу, ну, вот таким вот полукруглым маневром, как показано на рисунке. Дополнительно перекрывается передняя часть зольной камеры, чтобы получился проход примерно 260 на 260 мм. Боковые газоходы печи разделяются вот этими вот кирпичами на два вертикальных канала. Ближний широкий нисходящий, левый и правый, и дальний узкий восходящий. Шестой ряд. Глубина печи уменьшается до размера 760 мм или 3 кирпича. Вот они, раз, два, три. При этом за счет выступающих кирпичей предыдущего ряда
образуется притопочная полочка шириной в 3/4 кирпича. Вот эта полочка. Из шамотного кирпича формируется основание топливной камеры печи. В переднем и заднем шамотных кирпичах делаются вырезы, вот здесь и здесь мы уже видим хорошо, делаются вырезы для того, чтобы установить тут колосниковую решетку. Шамотное основание с вырезами должно быть выполнено таким образом, чтобы при установке колосниковой решетки со всех сторон между нею и кирпичами оставался тепловой зазор не менее 5 мм. Ну, это вот когда станет решеточка, вот здесь должен быть между ней и кирпичами зазор. Кроме этого, должен иметься тепловой вертикальный зазор не менее 15 мм между кладкой из керамических и шамотных кирпичей. Вот по этому периметру. Для этой цели раствор в швы не закладывается, а закладывается гофрированный упаковочный картон толщиной примерно 5 мм. В дальнейшем этот картон выгорит, а гарантированный зазор останется. Картон закладывается с запасом на последующие ряды, в которых будет присутствовать шамотное ядро печи. В этом же ряду без раствора устанавливается колосниковая решетка 300 на 250 мм. Ну и вот здесь вот, как я уже говорил, должны остаться швы. Передние и задние тепловые зазоры засыпаются мелким сухим песком. Седьмой ряд. Устанавливается дверца топливной камеры с посадочным размером 410 на 410 мм. При установке не забудьте про тепловые зазоры и наличие негорючего уплотняющего материала для этих зазоров. Речь идет о том, что между дверками и кирпичами со всех сторон, ну и выше будет, естественно, стоять кирпичи, должны иметься вот эти вот зазоры, которые позволят дверке при нагревании свободно расширяться в любую сторону. И эти зазоры должны быть заполнены каким-то негорючим материалом. Ну, проще всего рамку дверки изначально обмотать, допустим, асбестовым шнуром. С помощью шамотного кирпича, установленного на ребро, формируется топливная камера печи. Ну, опять-таки не надо забывать про гофрированный картон в вертикальных швах между шамотным и керамическим кирпичами. На входе в топливную камеру шамотные кирпичи, возможно, придется слегка подрезать по размеру рамки топочной дверки. Ну, вот здесь вот как бы снята фаска с одной и с другой стороны. Восьмой ряд. Тут особо ничего не происходит, просто мы все поднимаем на ряд выше. То же самое делаем в 9 ряду, в 10 ряду, в 11 ряду, а также в 12 ряду. 13 ряд. Дверца топливной камеры будет перекрываться сверху прямой аркой. Вот здесь вот. Для этой цели керамические кирпичи, прилегающие с боков к месту перекрытия, срезаются сверху наискосок, под углом примерно 65 градусов. Футировка топливной камеры выполняется шамотным кирпичом, установленным на ребро. Обращаю ваше внимание, на ребро. И обрезанным до высоты 70-80 мм. Вот эти вот 70-80 мм. Смысл уменьшения высоты шамотного ядра заключается в следующем.
Все последующие ряды шамотного ядра будут выполняться кирпичами, установленными плашмя, то есть по 65 мм. Шамотное ядро в 17 ряду печи должно будет выйти на определенный уровень, необходимый для правильной установки духового шкафа. Совет такой. Этот и последующие ряды шамотного ядра выполнять только после того, как будет завершен 17 ряд печи. С целью перекрытия шамотной футировки над дверкой топливной камеры два выступающих кирпича, левый и правый, срезаются сверху наискосок. Тут будет установлен кирпич-замок. Ну и вот мы видим, что кирпичом, подрезанным с двух сторон снизу наискосок, перекрывается вот это наше шамотное ядро над дверкой топливной камеры. 14 ряд. Так как арка над топливной дверкой будет высотой в 2 ряда, кирпичи в этом ряду, которые будут примыкать к арке, также срезаются сверху наискосок под углом 65 градусов, как в предыдущем ряду. Футировка топливной камеры производится половинками шамотного кирпича, разрезанными вдоль и установленного плашмя. В задней части топливной камеры шамотные кирпичи подрезаются сверху наискосок. Вот мы видим здесь вот. И с боков. При этом вот эта вот площадочка, вот здесь вот, ширина площадки, ну и здесь вот, которая получится, она должна быть равна примерно 40-45 миллиметров. Для чего вы сейчас увидите в следующем ряду. Дело в том, что сюда будут устанавливаться кирпичи ША-6, которые более узкие, чем те, которые мы использовали до этого. Ну и в этом же 14 ряду монтируется прямая арка перекрытия дверцы топливной камеры. Вот как она выглядит. Клиновые кирпичи арки получаются путем обработки обычного керамического кирпича следующим образом. Кирпич обтачивается на клин. Верхняя часть кирпича имеет размер 65 мм, нижняя 41 мм. Приблизительно 41. Центральный кирпич также имеет клиновидную форму. Центральный имеется в виду вот этот вот кирпич. С размерами примерно 42 вверху и 28 внизу. Не значит, что вот здесь вот будет 42, а вот здесь вот 28. Это когда кирпич, любой из этих кирпичей, был еще полный. Вот такой вот вид он имел, понимаете? Вот такой вот. И вот здесь вот было, допустим, 65, а здесь вот был 41. Вот, а потом, когда мы получили все кирпичи, мы их выкладываем на плоскости, не здесь еще, не на печи, на плоскости, и обрезается с узкой стороны по размеру арочного основания с учетом швов, то есть по вот этому размеру. После этого кирпичи обрезаются с широкой стороны, таким образом, чтобы высота арки соответствовала 2 рядам печи с учетом швов, то есть примерно 135 сантиметров. Вот они таким вот образом обрезаются, и вот здесь между ними должно получиться 135 миллиметров в любом месте. Монтировать арку можно непосредственно на рамке дверцы, положив на нее вырезанный по размеру кусок фанеры. С таким расчетом, чтобы после схватывания раствора в арке его можно будет достать, а полученное пространство заполнить негорючим материалом, каолиновой или базальтовой ватой. Пятнадцатый ряд. Кирпичи над аркой выпускаются вперед из ряда примерно на 30 мм и дополнительно обрабатываются снизу, ну так как раньше было в рядах, я вам показывал. Шамотные кирпичи в
передней и боковых частях топливной камеры укладываются плашмя. Вот этот и вот этот. Причем в передней части, вот здесь вот его чуть-чуть видно, используется продольная половинка, то есть кирпич, разрезанный напополам по длинной его стороне. В задней части топливной камеры используются шамотные кирпичи ША или ШАБ-6, вот они, имеющие размер, я вам уже на этом останавливал ваше внимание, 230 на 114 и на 40 миллиметров. Они устанавливаются на ребро. Ну и вот за счет того, что здесь вот мы сделали вот этот скос, тут как бы происходит плавный переход от широкого кирпича к узкому. Нижние вершины двух шамотных половинок, ША-8, вот этих вот половинок, нижние их вершины, примыкающие к задним кирпичам топливной камеры, срезаются снизу наискосок. То есть вот здесь вот угол был, вершина, и он срезан наискосок. И также вот под этой вершиной, вот под этой, имеется внизу угол, он тоже срезается наискосок. Так, идем дальше. 16 ряд. Передние кирпичи в ряду выпускаются вперед на 60-65 мм. Но имеется в виду не от этих кирпичей, которые уже были выпущены, а от размера основного ряда. Ну и также обрабатываются внизу, как и предыдущие кирпичи. За счет данных кирпичей над топливной камерой образуется небольшая каминная полка. Топливная камера перекрывается шамотными кирпичами. Выход из топливной камеры оставляется возле задней стенки печи. Вот здесь вот. Два шамотных кирпича, прилегающих к выходу из топливной камеры, вот этот и второй, подрезается снизу наискосок. То есть вот снизу где-то вот в этом месте они будут подрезаны наискосок. Ну, увидите это очень хорошо в проекте. Здесь, к сожалению, этого не видно. Смысл всех косых срезов шамотного кирпича в этом и предыдущих рядах увеличить проем, соединяющий топливную камеру и камеру, которая будет располагаться над ней. Семнадцатый ряд. Готовим место, где будет установлен духовой шкаф. Керамические кирпичи в месте установки шкафа, вот эти вот, имеют высоту примерно 30 мм. Повторное перекрытие шамотного ядра должно располагаться на 5-8 мм выше, вот это должно быть выше, чем керамические кирпичи на месте установки духового шкафа. Получается, что когда вы поставите духовой шкаф сюда, он будет стоять не на керамических кирпичах, а именно на шамотных кирпичах. Требуемой разницы высот добиваемся высотой шамотного ряда в 13 ряду. Помните совет? Таким образом, духовой шкаф будет стоять непосредственно на шамотном ядре печи. Из камеры, в которой будет установлен духовой шкаф, в вертикальные нисходящие каналы оставляются проходы шириной в пол кирпича, в левый и в правый. Духовой шкаф, как уже говорилось, устанавливается на шамотное вот это вот ядро печи. Для уплотнения по периметру возле дверцы шкафа закладывается базальтовая или каолиновая вата. Ну вот в этих местах. Поднимаем все на ряд выше.
Духовой шкаф я пока убрал, чтобы он не мешал обзору кладки печи. Ну, как видим, здесь вот проходы эти, нисходящие каналы, оставлены, сохранены. В 19 ряду опять-таки все на ряд выше. И в 20 ряду. А вот в 21 ряду проходы вот эти вот перекрываются вот этими целыми кирпичами. Кроме этого, в кирпичах, формирующих правый вертикальный канал, делаются вырезы для установки сюда дымовой задвижки летнего хода. При необходимости данная задвижка может быть выполнена на левом канале печи. Ну, соответственно, тогда и верхние ряды, которые находятся выше, там кое-где придется использовать зеркальную кладку. Вырезы должны быть выполнены таким образом, чтобы установленная задвижка имела необходимые тепловые зазоры по 5 мм с каждой стороны. В 21 ряду тут же устанавливаем мы задвижку летнего хода. Размер ее 130 на 250 мм. Ну и тепловые зазоры должны быть заполнены негорючим материалом. Духовой шкаф на передней стенке печи будет перекрываться прямой аркой, точно такой же, как была перекрыта дверка топливной камеры. Кирпичи, прилегающие к арке, срезаются под углом. Ну, мы уже говорили, угол примерно 65 градусов. Аналогично подрезаем кирпичи под арку и в 23 ряду. Вот эти вот. Ну и в этом же 23 ряду перекрываем левый исходящий, вернее, неисходящий канал печи. Монтируем прямую арку, перекрывающую пространство над духовым шкафом. Монтаж данной арки производится аналогично, как и первой арки. Арка не должна лежать на духовом шкафе. Требуемый зазор между ней и шкафом не менее 10 мм. Теперь перекрываем камеру духового шкафа. Для изготовления перекрытия в 11 керамических кирпичах, вот они, 11 керамических кирпичей, делается по 2 отверстия, в которые будут свободно входить стальные шпильки длиной 780 мм с резьбой 12 мм. Кирпичи дополнительно срезаются. Ну, таких перекрытий будет 2. Вот, одно я показал, вот второе. И кирпичи дополнительно срезаются вот здесь вот, сверху под углом. С одной стороны шпильки устанавливается гайка 12 мм. Кирпичи последовательно нанизываются на шпильки с раствором между собой. Шов необходимо стараться делать минимальным. После того, как все кирпичи оказываются нанизанными на шпильки, они закрепляются гайками. Вот одной и второй, которые плотно затягиваются. Готовый блок оставляется на сутки для затвердения раствора. Аналогичным образом собираем второй блок. После высыхания раствора блоки устанавливаются на свое место. Ну, вот они. Здесь уже показано, они стоят. При установке следует учесть тот факт, что стальные шпильки в результате нагревания будут увеличивать свою длину. Необходимо в тех местах, где концы шпилек с гайками будут упираться в ближайшие кирпичи, сделать в этих кирпичах соответствующие вырезы. При необходимости вырезы можно заложить негорючим материалом. Так, окончательно перекрываем
камеру духового шкафа конусными кусочками кирпичей. Вот такими вот. Вставляя их на растворе вырезы, как показано на рисунке. Можно было бы не резать кирпичи перекрытия и не вставлять затем данные конусные кусочки керамического кирпича, но тогда появились бы вертикальные швы, которые при воздействии на них большой температуры начали бы терять раствор, который бы просто выкрашивался из этих швов. Получившиеся вертикальные щели мешали бы нормальной работе печи, поэтому предполагается, что данный метод перекрытия будет более надежным. 24 ряд. Поднимаем все на ряд выше и не забываем, что нужно будет сделать, ну, допустим, вот в этих местах-то точно, вырезы под шпильки с гайками. 25 ряд. Начинаем делать верхний колпак печи. Для чистки основания верхнего колпака устанавливается дверца 130 на 130 мм и две половинки кирпичей, не перевязанных с основной кладкой печи. При необходимости данные кирпичи можно будет достать из кладки и прочистить швы от раствора. Прочистить каналы и установить с раствором на место. На данном этапе устанавливать данные кирпичи не следует, так как после завершения строительства печи придется чистить основание колпака, вот здесь вот, от строительного мусора. После того, как вы почистите, вы их тогда и установите. Кирпичи внутри колпака, вот эта вот группа и вот эта группа, устанавливаются на ребро и подрезаются по высоте ряда. Ну, та перемычка, которая у нас стоит ниже, она будет несколько ниже уровня основного ряда. Поэтому приходится так поступить. В 26 ряду все поднимаем на ряд выше. В 27 ряду еще на один ряд. В 28 ряду возле передней стенки печи формируем канал размером целый кирпич. Это будет основной дымоход печи. Над ним будет находиться труба печи. В 29 ряду перекрываем все пространство над печью. Незакрытым остается только основной дымоход печи. Кирпичи ряда выпускаются наружу на 30 мм с каждой стороны. И в 30 ряду печь перекрывается повторно. Размеры ряда возвращаются к исходному размеру печи. В 31 ряду делается первый ряд насадной трубы. На этом ряду в кирпичах его делаются вырезы для установки сюда основной дымовой задвижки печи. Ну и устанавливается эта задвижка. Размер ее посадочный 130 на 250 мм. В 32 ряду делается второй ряд насадной трубы. И в 33 ряду показан третий ряд насадной трубы. В принципе, на этом кладка непосредственно самой печи считается законченной. Выводим трубу, сушим печь и наслаждаемся ее теплом. Понравилось? Ставим лайк, пишем в комментариях свои замечания и пожелания. Для того, чтобы вовремя получать новые проекты, подписываемся на канал. Всего вам хорошего, до новых встреч на канале.